9 ноября, и мы начали отопительный сезон. Вот у нас камин пылает, красота, теплота. Ну и под это дело, раз началась, по сути дела, где-то близко зима, то мы сделали витаминный салатик. А что для этого надо? Просто взять на мелкой терке, натереть вкусную продолговатую свеклу, сбрызнуть уксусом, добавить растительного масла и чеснока по вкусу. И получается такая вкуснотища. Вот камин. Тепло, хорошо. Боже мой, какая прелесть! Долгими неотопимыми вечерами в Питере мы мечтали об этом. И вот, пожалуйста.